Привет, по-русски понимаешь? Лена, именно 5 баллов. Как тебя зовут? Почему они такие расслабленные? А что ему париться? У него здесь нету... В Таре агрессивные. А их здесь любят просто, да? Извини, извини. А что ж ты его заходишь? Столько эмоций, просто смотрите, какой это красавец. Это мужик. Видите, у него чучурка вон. Это мужик. Мужик разживет все время. Жрет, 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 жрет. Не, у него просто там чучурка видно. Тебе розы подарили. Ему розы подарили. Женщина. Нет, это просто голубой обезьян. Надо поздравить девчонок с 8 марта. Слушай, реально, девчонки, всех с 8 марта. Вот такой вот красавец-мужчина поздравляет вас с 8 марта.